Так, Nissan Liberty. Вот он. Значит, рулевая рейка стучит. Пробуем. Я снял тут наконечники. Вот. На самом деле она очень все жестко. Такой звук есть. Короче, на плавных кочках как будто стучит. На самом деле вот тот шарик, шаровая, вот это вот, ее надо смазать. Сейчас буду пробовать смазать. Короче, стук на горячую только. Вот я подогрел, вот, из-за чего смазать что-то не получается. Не знаю, что делать дальше. Буду думать. Ну, в общем, стук на скорость не влияет, ничего тут не отвалится. Единственное, неприятно ехать, и все. Ну все.